Енот полоском. А почему такое название? Потому что он любит прополаскивать еду. Которая... И вообще все, что попадается ему в руки, он любит прополаскивать. Еще он очень любит рыбачить. Он опускает свои забавные лапки в воду, он не видит то, что происходит под водой. Он на ощупь может определить, едобное ему попалось или нет едобное. Тогда он достает, он, об... он обследует своими лапками коряги, различные камни. И когда ему что-то попадается, он это достает, прополаскивает, а потом уже начинает кушать. Поэтому в рационе э, генотика обязательно должны быть э, рыбы. Но лучше всего морепродукты, поскольку морепродукты, они очень калорийные, а в рыбе не так много питательных элементов морепродукты, это обязательно. еще обязательно фрукты, фрукты, различные фрукты, любые фрукты, киви, бананы, виноград, все что угодно, малины я...